Часть первая. Пепел на языке. Дождь в 47 году после исхода всегда имел вкус аккумуляторной кислоты. Кир затянул ремешок старой немецкой маски ПФ-98 так туго, что резина въелась в скулы, оставляя багровые следы. Он лежал на бетонном обломке бывшей эстакады МКАДа, устремив тусклый окуляр оптического прицела в серую пелену. Земля внизу была мертва. Она не просто выгорела в тот октябрьский день, когда небо раскололось на сотни солнц. Она протухла, изрытая воронками, забитая ржавыми скелетами автобусов и бронетехники. Подмосковная равнина превратилась в гигантский, гноящийся нарыв. Но самым страшным были не радионуклиды и не вечная зима, сменившаяся удушливым, гнилым летом. Самым страшным был чернозем. Так выжившие называли тех, кто не умер от лучевой болезни, но перестал быть человеком. «Кир, они идут!» Шепот Насти в наушнике рации прозвучал, как шорох сухого листа. Она сидела 3 уровнями ниже, в вентиляционной шахте старого дренажного коллектора, сжимая в дрожащих пальцах самопальный карабин. Ей было всего 19. Она родилась здесь, под бетонным панцирем мира, и никогда не видела солнца без фильтра, из освинцованного стекла. «Вижу», — коротко отозвался Кир. Через оптику СВД, собранной из 3 разных винтовок, он разглядел движение у кромки мертвого соснового бора. Сосны стояли черными, обугленными перьями, упирая низкое, мыльное небо. Из-за их стволов бесшумно вываливалась первая цепочка. Их было около 20. Издалека они напоминали истощенных бродяг, рваные лохмотья, обрывки советских шинелей, грязные, стеганые ватники, приросшие к телу вместе со слоями облезающей серо-коричневой кожи. Но стоило приблизить картинку, как иллюзия человечности рушилась. Первого крупного самца с оторванной нижней челюстью вместо зубов торчали обнаженные, крошащиеся кости челюстного состава. Его глаза были затянуты белесой, катарактальной пленкой, но двигался он с пугающей ломаной грацией хищника. Это не были медленные мертвецы из старых довоенных фильмов, которые Кир смотрел на затасканных кассетах в бункере. Радиация и химическое оружие нового поколения, так называемый Агент-9, изменили структуру человеческого мозга. Некроз уничтожил кору, высшую нервную деятельность, память и жалость, но оставил нетронутыми древние рептильные зоны. Мозжечок и гипоталамус работали на пределе возможностей, подстегиваемые вечным неутолимым голодом. Их метаболизм был извращен, тела гнили заживо, но мышцы, подпитываемые постоянным выбросом мутировавшего адреналина, обладали невероятной силой. Они были зомби, они были людоедами, и они чуяли живую плоть за километры. «Патрон экономь», – процедил Кир, плавно нажимая на спусковой крючок. Грохот выстрела разорвал тяжелую тишину пустоши. Пуля калибра 7,62 пробила грудную клетку вожака, вырвав кусок гнилого позвоночника вместе с клочьями высохших легких. Тварь отбросила назад, она покатилась по шлаку, но 2 других, шедших следом, даже не взглянули на павшего сородича. Напротив, один из них, приземистый,
с неестественно длинными руками, мгновенно упал на четвереньки и упился зубами в оторванное плечо вожака, жадно заглатывая черную, студенистую массу, заменявшую черноземом кровь. «Твари!» — выдохнула Настя. «Они жрут друг друга. Нам же лучше. Меньше доползет до периметра». Кир передернул затвор. Гильза со звоном ударилась о бетон. В его задачу входило не уничтожение Орды. Это было невозможно. Их в лесах плодилось тысячи. А защита поисковой группы. Сегодня кроты из бункера 102 вышли на поверхность, чтобы вскрыть уцелевший склад медицинских приборов в руинах бывшей районной больницы. Антибиотики ценились на вес чистого золота. Без них любая царапина от ржавого гвоздя превращала человека в гниющий труп за 3 суток. Вдруг приземистый людоед, оторвавшись от трапезы, резко вскинул голову. Окуляры Кира встретились с его мертвым белым взглядом. Тварь издала звук. Это не был человеческий крик, скорее хриплый, свистящий клёкот сломанных кузнечных мехов. И вся свора сорвалась на бег. Они неслись зигзагами, перепрыгивая через кусты арматуры, цепляясь когтями за обломки асфальта. Их скорость поражала. Здоровый человек не смог бы так бежать по переселочной местности. Ломаные суставы гнулись под неестественными углами, кости трещали. Но черноземы не чувствовали боли. У них отсутствовали болевые рецепторы. Только голод. Вечный, сводящий с ума голод по теплой, неозвученной радиацией крови. Часть 2. Охота в руинах. «Отход! Настя, уходи в коллектор, живо!» — крикнул Кир в рацию, бросая бесполезную на такой дистанции винтовку за спину и выхватывая тяжелый дробовик «Вепрь». Он скатился по бетонному склону эстакады, поднимая тучи едкой серой пыли. Дыхание перехватило, внутри маски стало горячо и влажно. Фильтр ПФ-98 уже доживал последние часы, и каждый вдох давался с трудом, словно сквозь слой мокрого войлока. Сзади раздался треск. Один из людоедов, худая, длинноногая особь, бывшая когда-то женщиной, перемахнул через 3-метровый забор из профнастила так легко, словно это была картонная коробка. Ее лицо представляло собой сплошную язву, облепленную жирной мертвой сажей, а пальцы заканчивались обломанными острыми ногтевыми пластинами, ушедшими глубоко в мясо. Тварь прыгнула на Кира сверху, растопырив лапы. Кир упал на спину, выставляя ствол дробовика вверх. Выстрел в упор снес твари половину черепа. Фонтан серого мозгового вещества и черных сгустков залил стекла его маски. Тяжелое тело рухнуло прямо на него, придавив к земле смердящей массой. Запах пробился даже сквозь угольный фильтр. Это была смесь сероводорода, формалина и сладковатого аромата разлагающегося человеческого мяса. Кипя от отвращения, Кир спихнул труп и поднялся на ноги. Из тумана уже выныривали остальные. Они шли молча, без криков, только шлепанье босых, раздутых ступней по жидкой грязи и этот ужасный свистящий клёкот. «Кир, сюда! Дверь заклинила!» Голос Насти сорвался на визг. Он бросился к провалу в земле, где чернел зев дренажного входа. Настя отчаянно дергала массивную гермодверь старого советского шлюза, но ржавые петли намертво прикипели к косяку. Вокруг нее уже кружили 3 твари. Они не нападали сразу.
Они окружали, как волки, оценивая добычу. Один из них, с остатками милицейской формы, на иссохшем торсе, держал в руке обломок стальной трубы. Это было самым пугающим признаком эволюции черноземов. Они начинали использовать примитивные орудия. Несознательно, а на уровне остаточных рефлексов, застрявших в спинном мозге. Кир выстрелил дважды. Милиционер сломался пополам, потеряв обе ноги, но продолжал ползти к Насте, перебирая руками и оставляя за собой широкий черный след. Второй людоед поймал заряд картечи грудью, отшатнулся, но не упал. Настя вскинула свой карабин. Лопнул слабый выстрел. Пуля 45-го калибра попала твари в шею, почти отделив голову от плеч. Голова повисла на одном сухожилии, качаясь в такт шагам, но тело продолжало идти, вытянув руки вперед. Настя застыла, парализованная этим абсурдом, кошмарным зрелищем. «Стреляй в колени!» — рявкнул Кир, подбегая к ней. Он ударил прикладом третьего людоеда, сбивая его с ног, и со всей силы навалился на рычаг гермодвери. Скрежет металла о металл был подобен крику питаемого существа. Рычаг поддался, провернулся на четверть оборота. «Заходи, быстро!» Они ворвались в узкий, покрытый склизким грибком тамбур. Кир потянул тяжелую створку на себя. В щель успела просунуться бледная, покрытая трупными пятнами рука. Пальцы с дикой силой вцепились в стальной край двери, пытаясь удержать ее. Кир навалился всем весом, чувствуя, как под давлением 200 килограммов стали хрустят и лопаются чужие кости. Черная жижа брызнула на бетон. Пальцы отвалились, оставшись лежать в тамбуре, словно жирные серые черви. Дверь захлопнулась. Кир до упора закрутил штурвал кремольеры. По ту сторону железа тут же раздались глухие, частые удары. Они бились головами, руками, телами. Металл гудел. Настя сидела на полу, прижав колени к груди. На ее маске горели два огромных, испуганных глаза. Она тяжело дышала, и в такт ее выдохом резиновый лепесток клапана издавал глухой, прерывистый свист. «Они становятся умнее, Кир», – прошептала она. «Ты видел? Тот в форме, он ведь держал трубу, он ждал, пока я повернусь». Кир сел рядом на холодный бетон, положив дробовик на колени. Его руки тоже дрожали, хотя он выходил на поверхность уже 15 лет. Это не ум, Настя, это голод, когда жрать нечего. Даже амеба начинает двигаться быстрее. Наверху у них кончилась дичь. Все, что можно было съесть в радиационных зонах. Крысы, мутировавшие бродячие псы. Слабые сородичи, все сожрано. Остались мы, куски свежего, незараженного мяса. Для них мы как маяки в темноте. Он открутил крышку фильтра на своей маске, быстро заменил старый патрон на новый, свежий, из герметичной банки. Сладковатый запах тамбура тут же сменился химической свежестью активированного угля. «Отдыхаем 5 минут», — сказал Кир, глядя на ржавые подтеки на потолке. «Потом идем к больнице по нижнему ярусу. Нам нужно забрать группу и уходить. Если Орда обложит выход, мы трупы. Просить помощи у бункера бесполезно. Совет старейшин просто заварит внешние шлюзы, чтобы не навлечь твари на жилые сектора». Часть 3. Анатомия голода. Подземные коммуникации под руинами города напоминали кишечник огромного, сгнившего заживо титана.
Здесь на глубине 10 метров радиация была ниже, но влажность и тепло от старых, все еще работающих геотермальных кабелей создали идеальную среду для плесени и подземных экосистем. Кир шел первым, высвечивая фонарем, примотанным изолентой к стволу вепря, покрытые слизью стены. Настя шла чуть позади, контролируя тыл. «Кир, а почему их называют черноземом?» Тихо спросила она, чтобы заглушить гул, работающий где-то вдали вентиляции. «Ну, то есть я знаю, что эта земля такая плодородная, но почему их?» Кир не оборачивался, его взгляд сканировал каждый угол, каждую вентиляционную решетку. «Довоенное слово», — придумал один из первых врачей нашего бункера, доктор Левин. Он проводил вскрытие первых пойманных особей в 30-х годах. Оказалось, что агент-9 и тяжелые изотопы цезия изменили структуру их клеток. Их ткани не просто разлагаются, они превращаются в гумус, насыщенный азотом и углеродными соединениями. Если такого людоеда закопать в землю, через год там вырастет чертополох высотой с человека. Они буквально ходячая мертвая почва, земля, которая хочет есть. Ужас. Ужас – это то, что внутри них. Кир остановился у развилки. Из правого туннеля тянуло свежим сквозняком. Левин выяснил, что они не спят, у них нет фазы отдыха. Их органы чувств работают на износ, пока мышцы буквально не отвалятся от костей. Они могут лежать в грязи месяцами, симулируя смерть, экономя энергию, но стоит уловить шаг или тепло тела, они включаются за миллисекунду. Впереди за поворотом раздался грохот. Это был не выстрел, скорее обрушение старой кирпичной кладки, а затем короткий, оборвавшийся на высокой ноте человеческий крик. «Группа!» Настя рванулась вперед, но Кир перехватил ее за ремень разгрузки, грубо швырнув назад, к стене. «Назад! Держать дистанцию!» Они побежали вперед, стараясь двигаться бесшумно. Туннель вывел их в подвальное помещение районной больницы. Это был огромный зал, заставленный ржавыми кроватями и разбитыми шкафами с ампулами. С потолка свисали жгуты высохших кабелей. В центре зала, у подножия массивной бетонной колонны, разыгрывалась сцена из ада. Поисковая группа бункера, 3 мужчин в тяжелых противорадиационных костюмах, была зажата в угол. Один из них, командир отряда Олег, лежал на полу. Его защитный шлем был разбит, а из разорванного горла толчками била густая темная кровь. Над ним стояли 3 черноземов. Один из них, огромный, с деформированной, раздутой грудной клеткой и гипертрофированными челюстями, буквально засунул руки внутрь разорванного живота Олега, вытаскивая дымящиеся внутренности и с урчанием запихивая их в свой беззубый, сочащийся слизью рот. 2 других поисковиков отчаянно отбивались ножами. Их оружие было бесполезно. Они вонзали сталь в грудь и шеи людоедов, но те даже не замечали ударов. Один из зомби, поймав руку бойца, с глухим хрустом вывернул ее в обратную сторону, сломав локтевой сустав и тут же впился зубами в предплечье, отрывая кусок мяса вместе с плотной тканью комбинезона. «Огонь!» — крикнул Кир. Дробовик выдал серию из 3 выстрелов. Крупный людоед у тела Олега потерял голову. Она разлетелась серыми брызгами, окрасив бетонную колонну. Тело монстра еще несколько секунд продолжало совершать хватательные движения пальцами, прежде чем завалиться на бок. Настя стреляла точнее.
Ее карабин хлопнул дважды, и пули перебили позвоночники двум другим тварям. Они упали, но продолжали ползти по полу, изрыгая хрипы и пытаясь дотянуться до выживших бойцов. Кир подбежал к оставшимся в живых. Один из них, молодой парень по имени Денис, бился в истерике, прижимая к себе оторванную руку. Второй, старый заготовщик Семен, был цел, но его лицо под стеклом шлема было белым как мел. «Сумки с медикаментами где?» Кир схватил Семена за плечи, сильно встряхнул. «Там, в кабинете!» Семен указал дрожащим пальцем на разбитую дверь в конце зала. «Мы нашли 3 ящика цефтриаксона. И тут они полезли из вентиляции. Их там сотни, Кир. Сверху, с верхних этажей больницы. Они устроили там гнездо». Словно подтверждение его слов, сверху из темноты провалившегося потолка раздался нарастающий шум. Это было похоже на лавину. Шорох тысяч когтей, треск ломающегося сухого гипса и глухой, монотонный, вибрирующий клёкот. Настоящий хор мертвецов. Из дыры в потолке головой вниз вывалился первый людоед. Он упал на бетонную кровать, сломав себе ключицу. Тут же поднялся и, не обращая внимания на торчащую из плеча кость, бросился к Денису. За ним посыпались другие, десятки, сотни серо-коричневых тел, падавших друг на друга, образуя копошащуюся голодную массу. Часть 4. Петля смерти. «Бегом к коллектору!» – заорал Кир, подхватывая Дениса под здоровую руку. Семен схватил рюкзак с медикаментами и бросился на утек. Настя шла замыкающей, отстреливаясь на ходу. Каждым выстрелом она сбивала одну из тварей, но это было все равно, что пытаться остановить песчаную бурю чайной ложкой. Монстры текли по залу, перелезая через кровати, сбивая друг друга, ведомые единственным импульсом, запахом свежей крови из разорванного горла Олега и руки Дениса. Они влетели в туннель коллектора. Кир толкнул Семена и Дениса вперед. «Настя, гранату!» «На перекрестке!» — крикнул он. У Насти была одна единственная довоенная оборонительная граната F1, бережно хранимая для крайнего случая. Она выдернула чеку зубами, как учили в учебке бункера, и швырнула тяжелый ребристый лимон назад, в темноту зала, откуда уже выкатывалась лавина чернозема. «Ложись!» Они упали на слизкий пол туннеля, закрыв головы руками. Взрыв в замкнутом пространстве ударил по ушам силой кузнечного молота. Даже сквозь шлемы они услышали, как зазвенели перепонки. Воздушная волна, смешанная с пылью, гарью и кусками гнилого мяса, прокатилась над ними. С потолка посыпалась крошка. Один из старых кабелей лопнул, засыпав туннель синими искрами короткого замыкания. На мгновение наступила тишина. Кир поднял голову. Фонарь на его дробовике разбился. Вокруг царила непроглядная тьма, нарушаемая лишь редкими искрами от кабеля. А в туннеле пахло порохом и горелой плотью. «Все целы?» – спросил он в темноту. «Да», – отозвалась Настя. Ее голос дрожал, она сильно кашляла. Взрывная волна повредила клапан ее маски, и внутрь начал проникать ядовитый подземный воздух. «Кир, фильтр! У меня фильтр сорвало!» Кир мгновенно включил ручной налобный фонарик. В узком луче света он увидел Настю. Она сидела, задыхаясь, прижимая руку к разбитому боковому узлу маски. Ее лицо уже начинало потихоньку покрываться красными пятнами. Едкие газы и радиоактивная пыль коллектора
действовали мгновенно. «Держись!» Кир сорвался с своей разгрузки аварийный пластырь, намертво залепив дыру в ее маске. «Дыши медленно. Мой фильтр протянет еще полчаса. Поделимся через переходник, если понадобится. Семен, что с Денисом?» Семен не ответил. Луч фонаря светился вправо. Парень был мертв. Он умер. Он не от потери крови. В темноте, пока они лежали после взрыва, один из осколков кирпича или арматуры пробил его шлем, войдя прямо в висок. Но страшным было не это. Его тело уже менялось. Из раны на виске вместо нормальной крови текла густая черная пастообразная масса. Мышцы на лице судорожно сокращались, глаза открылись, и они уже были затянуты той самой белесой, мертвой пеленой. Мутировавший вирус агента 9, содержавшийся в слюне и когтях людоедов, сработал с чудовищной скоростью, подстегиваемый остаточной радиацией подземелья. Денис издал тот самый свистящий клёкот. Его здоровая рука дернулась, пальцы скрючились, пытаясь схватить Семена за штанину. Семен вскрикнул, отпрянув назад. Кир не колебался. Он приставил ствол вепря к затылку Дениса и нажал на спуск. Выстрел выжег внутренности черепа твари, окончательно упокоив парня. Рюкзак взял и пошел. Рявкнул Кир Семену: «Быстрее! Они сейчас придут в себя после взрыва!» Сзади из-за пелены дыма снова послышался шорох. Граната уничтожила первую волну, но позади нее шли сотни. Людоеды перешагивали через разорванные остатки своих сородичей, скользили по их кишкам и продолжали движение. Для них не существовало понятия страха или потерь, только цель, только плоть. Часть 5. Цена выживания. Они бежали без оглядки по бесконечным изгибам дренажной системы. Семен хрипел, его старое сердце работало на пределе. Рюкзак с антибиотиками бил по спине. Настя двигалась тяжело. Пластырь на маске удерживал герметичность, но ядовитые испарения, которые она успела заглотнуть, уже вызывали у нее приступы тошноты и слабости. Наконец, впереди показался спасительный силуэт гермодвери, того самого шлюза, через который они вошли. «Пришли, слава богу, пришли!» – пробормотал Семен, бросаясь к штурвалу. «Стой!» – Кир перехватил его руку. «Посмотри на штурвал!» На ржавом металле кремольеры были свежие следы. Кто-то пытался скрутить его снаружи. С той стороны двери слышалось тяжелое, мертвое дыхание и глухие, скребущие звуки, словно десятки ногтей одновременно скребли по стали. Орда, которую они встретили на эстакаде, не ушла. Она ждала их здесь. Они оказались зажаты в каменном мешке. Сзади твари из больницы, впереди твари с поверхности. «Что делать, Кир? Что делать?» Семен упал на колени, обхватив голову руками. «Мы пропали. Мой внук, он в бункере. Он ждет эти лекарства. Он умирает от лихорадки». Кир молчал. Его мозг работал четко. Холодный прагматизм выжившего вытеснил все эмоции. Он посмотрел на Настю. Девочка стояла, прислонившись к стене. Ее глаза закрывались от слабости. Из-под пластыря на маске сочилась розовая сукровица. Легкие не справлялись. «Семен», – тихо сказал Кир, – «слушай меня внимательно. У нас есть один шанс. Один из нас должен открыть дверь и принять удар на себя. Отвлечь твари наружу, дать им свежую кровь. Они набросятся на него,
В этот момент двое других выскочат через запасной кабельный лаз. Он в 10 метрах выше по туннелю и уйдет к бункеру. Семен посмотрел на него дикими глазами. «Кто? Кто останется?» Кир посмотрел на Настю, затем на рюкзак с медикаментами. «Ты старый, Семен, но ты единственный, кто знает точные дозировки лекарств для детей в бункере. Ты технолог. Без тебя эти ампулы просто стекло. Настя должна жить. Ей 19. Она будущее этого проклятого места». Настя услышала его слова. Она попыталась поднять карабин. Ее губы под маской зашевелились. «Нет, Кир, нет! Я не оставлю тебя!» «Ты не оставишь!» Кир мягко забрал у нее оружие, потому что останешься не ты и не я. Он повернулся к Семену, в его руке был нож. «Кир, ты чего?» Семен попятился. Упереться было некуда. «Ты взял рюкзак, Семен, но ты забыл, что на поверхности правила пишутся кровью. Чтобы спасти бункер, нужна жертва. Но не мы с Настей». Кир быстрым отточенным движением полоснул Семена ножом по горлу. Тот даже не успел вскрикнуть, только забулькал, хватаясь руками за шею. Кровь, горячая, чистая, не зараженная, хлынула на пол туннеля, заполняя желоб для стока воды. «Кир, что ты сделал?» Настя закричала, ее голос сорвался на рыдание. Она попыталась оттолкнуть его, но у нее не было сил. «Я спас нас», – холодно ответил Кир, подхватывая падающее тело Семена и толкая его прямо к гермодвери. Его кровь сейчас сведет их с ума. Они потеряют остатки контроля. Запах пойдет под дверь. Он схватил штурвал двери, резко повернул его. Шлюз открылся. Навалившаяся снаружи масса чернозема буквально внеслась внутрь тамбура. Десятки рук, челюстей, ломаных тел бросились на упавшего Семена. Раздался ужасный чавкающий звук разрываемой плоти, хруст костей. Людоеды дрались между собой за каждый кусок, напрочь забыв обо всем на свете. Они устроили кровавую кашу прямо в проеме двери. «Настя, за мной, живо!» Кир схватил рюкзак с медикаментами, упавший из рук Семена, и потащил девушку за собой, назад, к неприметному ржавому люку в стене коллектора. Они лезли вверх по узкой вертикальной шахте. Внизу, в темноте, продолжался пир. Твари рвали друг друга, захлебываясь в крови своей жертвы. Эпилог. Новый день в преисподней. Через 2 часа они подошли к внешнему периметру бункера 102. Кир тащил Настю на себе. Ее маска была полностью забита серой слизью. Дыхание было редким, поверхностным, но она была жива. Стальные шлюзовые ворота бункера медленно поползли вверх, выпуская наружу пар и свет кварцевых ламп дезинфекции. Навстречу им выбежали бойцы внутренней охраны в чистых белых костюмах химзащиты. Они забрали из рук Кира рюкзак с медикаментами, бережно приняли Настю, укладывая ее на носилки. Командир смены, старый знакомый Кира по имени Макс, смотрел на него сквозь толстый триплекс смотрового окна шлюза. «А где Олег? Где Семен? Где Денис?» – спросил он через внешнюю систему связи. Кир медленно снял свою маску ПФ-98. Его лицо было серым от усталости. Глаза запали, а на губах застыла горькая, сухая корка. Он глубоко вдохнул чистый, отфильтрованный воздух бункера, пахнущий озоном и стиральным порошком. «Их сожрал чернозем», – тихо сказал Кир. «Земля наверху стала слишком голодной, Макс. Ей нужно больше мяса». Макс нахмурился, что-то отметив в своем журнале.
Медикаменты доставлены. Совет запишет на твой счет 300 пайковых талонов, Кир. Отдыхай. Через 3 дня новый выход. Кроты нашли уцелевший консервный завод в Одинцово. Нам нужны люди. Я пойду. Кир повернулся спиной к свету бункера, глядя туда, где за гермоворотами остался мертвый серый мир. Мир, где под слоем радиоактивного пепла ворочалась, клекотала и ждала своего часа сытая, жирная, мертвая земля. Земля, которая когда-то была людьми.